السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в своей прошлой пятничной проповеди я рассказал о Хазрате Амаре бин Ясире, да будет доволен им Аллах. Но осталось еще несколько повествований, которые сегодня я представлю вашему вниманию. Хазрат Хасан, да будет доволен им Аллах, сказал, что Хазрат Амар бин Ас ему передал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Я надеюсь, что того, кого я буду любить до последнего дня своей жизни, Всевышний Аллах не введет в ад». Люди сказали: «О Хасан, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, любил тебя, и его он назначил сборщиком налогов». Хазрат Амар бин Ас сказал: «Всевышний Аллах знает лучше, любил ли меня святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, или только проявлял симпатию ко мне. Однако я точно знаю, что он любил одного человека». Люди спросили его, кто этот человек, и Хазрат Амар бин Ас ответил им: этим человеком является Амар бин Ясир. Его святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда любил. На это люди сказали: «Ваши люди убили же его в битве при Сифине». Хазур поясняет, в то время Хазрат Амар бин Ас был на стороне мир Муавии. Услышав их слова, Хазрат Амар бин Ас сказал: «Клянусь Богом, да, мы убили его». Еще в одном повествовании Хазрат Амар бин Ас сказал: «Я свидетельствую о двух людях, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, любил их до своей смерти. Это Абдуллах ибн Масуд и Амар бин Ясир». Абу Бакр бин Мухаммад бин Амар бин Хазм передал от своего отца: когда убили Хазрата Амара бин Ясира, то Омар бин Хазм подошел к Хазрату Амару бин Асу и сказал: «Амар убит, а я слышал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что его убьет группа мятежников». Услышав это, Хазрат Амар бин Ас очень забеспокоился, и, подойдя к Хазрату мир Муавие, он сказал ему, что убили Амара бин Ясира. Хазрат Муавия сказал: «В этом нет повода для беспокойства». На это Хазрат Амар бин Ас сказал Хазрату Муавие: «Мне передали, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что Хазрата Амара бин Ясира убьет группа мятежников».
Хазрат Муавия сказал: мы его убили, но к убийству его привели Хазрат Али и его соратники. Они поставили его перед нашими копьями и мечами. Одним словом, Хазрат Амар бин Ас имел доброе сердце, и поэтому он испытывал беспокойство. Однако мир Муавия не поддержал его. Хазур поясняет: если бы они слышали об этом предупреждении святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то они бы беспокоились об этом. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, передала: Хазрат Амар бин Ясир был наполнен верой от стоп до макушки. Хазрат Хабаб подошел к Хазрату Умару, да будет доволен им Аллах, и Хазрат Умар сказал ему: подойди ко мне поближе и сядь рядом со мной, поскольку никто, кроме вас с Хазратом Амаром бин Ясиром, не имеет права сидеть рядом с Хазратом Умаром. Затем Хазрат Хабаб показал Хазрату Умару свои шрамы на спине от ран, которые ему нанесли идолопоклонники. Хазур поясняет: Хазрат Хабаб показал ему шрамы, которые у него остались от ран, нанесенных ему идолопоклонниками. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, оказал ему честь по той причине, что в начальный период ислама он подвергался значительным трудностям, и вместе с ним он оказал также честь и Хазрату Амару бин Ясиру, который тоже подвергался большим тяготам. Одно повествование о мученической смерти Хазрата Али передается со слов Хазрата Амара бин Ясира. Он передал: в битве за Туль-Ашира я был вместе с Хазратом Али. В одном месте святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остановился, и там мы увидели людей из племени Бану Мудлидж, они работали в своих садах. Хазрат Али, обратившись ко мне, сказал: пойдемте посмотрим, как они работают. Некоторое время мы смотрели, как они работали, потом по причине усталости мы почувствовали дремоту и вернулись к месту своей стоянки и уснули, лежа на земле. Нас разбудил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, взяв за стопы. Проснувшись, мы увидели, что мы все были в пыли. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назвал Хазрата Али Абу Траб, отец пыли. Обращаясь к нам, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: не хотите ли вы, чтобы я рассказал вам о двух самых несчастных людях? Они сказали: почему бы нет, о посланник Аллаха? И он сказал: первый из них – это человек из народа Самуд, самудянин, который подрезал поджилки верблюдицы. И второй из них – это тот, кто нападет на Али и зальет его бороду кровью. Абу Маджлис передает: однажды Хазрат Амар бин Ясир прочитал очень короткий намаз. Один человек спросил его, почему он прочитал намаз так быстро. Хазрат Амар ответил ему: я совершил его точно так же, как его совершил однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Подробности этого есть в другом повествовании, которое также передал Абу Маджлис. Он передал: однажды Хазрат Амар бин Ясир провел очень короткую молитву, и это вызвало удивление у людей. Хазрат Амар сказал: разве я не совершал руку и саджда, поясные и земные поклоны? Они сказали: да, совершали. Затем Хазрат Амар сказал: сегодня я возносил ту мольбу, которую часто читал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. О Аллах, Ты знающий сокровенное, и Ты властен над всеми творениями. Оставь меня живым до тех пор, пока Ты знаешь, что моя жизнь лучше для меня. И не спошли мне смерть оттуда, когда смерть лучше для меня. О Аллах,
И наедине с самим собой и в обществе людей я испытываю страх только перед тобой. И я прошу у тебя силу говорить истину в состоянии гнева и довольства. И прошу у тебя возможности поступать справедливо и в трудном состоянии, и в состоянии процветания. И прошу у тебя твоего довольства, когда твой взор падает на меня. И прошу встречи с тобой, и прошу у тебя убежища от смуты, приводящей к заблуждению. О Аллах, укрась нас красотой веры и сделай нас наставниками, обретающих наставление. Также повествуется, что Хазрат Амар бин Ясир каждую пятницу, стоя на минбаре, читал суру Ясин. Харис ибн Сухайль передал: один человек жаловался Хазрату Умару на Хазрата Амара бин Ясира. Когда об этом узнал Хазрат Амар бин Ясир, он тут же поднял свои руки и вознес мольбу: «О Аллах, если этот человек ложно обвиняет меня, то обильно одари его в этом мире и сделай несчастной его жизнь будущую». Абу Накфиль ибн Аби Акра повествует: Хазрат Амар бин Ясир был самым молчаливым из всех людей, и он часто просил убежища у Всевышнего Аллаха от смут. Хейсма бин Аби Субра передает: однажды я приехал в Медину и молился: «О Аллах, одари меня обществом добродетельного человека». И Всевышний Аллах одарил меня обществом Абу Хурайры. Хазрат Абу Хурайра спросил у меня, откуда я. Я сказал, что я из Куфы, и пришел сюда для того, чтобы обрести знания и другие блага. На это Хазрат Абу Хурайра, обращаясь ко мне, сказал: разве среди вас в Куфе нет того, мольбы которого принимается? То есть Саада ибн Абу Вакаса, который приносил воду и обувь для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрата Абдуллах ибн Масуда, который был тем, кому доверял святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хузайфа ибн Аль-Яман и Амар бин Ясира. Относительно всех них, благословенными устами святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было сказано, что Всевышний Аллах уберег их от сатаны. И разве среди вас нет Хазрата Салмана, обладателя знаний двух книг, Евангелия и Корана? Хазур поясняет: Хазрат Абу Хурайра назвал их имена, имея в виду то, что поскольку среди них есть такие люди, то он мог бы получить знания у них. Мухаммад бин Али бин Ханфия повествует: однажды Хазрат Амар бин Ясир пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, болел, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал ему: не научить ли тебя исцеляющей мольбе, которую прочитал мне Хазрат Джабраиль? Хазрат Амар бин Ясир сказал: да, научи, о посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил его следующей мольбе: с именем Аллаха я возношу следующую молитву. Пусть Всевышний Аллах исцелит тебя от всяких болезней, которые причинят тебе страдания. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует, что святой посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: рай любит Хазрата Али, Хазрата Салмана и Хазрата Билала, да будет доволен ими Аллах. Хазрат Хузайфа, да будет доволен им Аллах, повествует:
Однажды мы сидели рядом с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он сказал: «Я не знаю, сколько я буду пребывать среди вас. Следуйте после меня за Абу Бакром, Умаром и путем Амара бин Ясира, и соглашайтесь с тем, что вам скажет Ибн Масуд». В прошлой проповеди относительно Хазрата Амара бин Ясира я сказал, что он попал под влияние обмана мятежников. Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, отправил их узнать относительно губернатора одной провинции. Однако он попал под влияние группы мятежников и не смог провести должного расследования. Рассказывая об этом в одном месте, Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в одном месте написал: «Причина смуты, которая распространилась против Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, и против его халифата, состояла в том, что люди не получили должного воспитания. Они очень мало посещали центр ислама, и они не знали священного Корана и не имели других религиозных знаний». Хазру поясняет: в то время Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, наставлял членов своей общины о том, что они должны знать священный Коран, иметь религиозные знания и поддерживать постоянную связь с центром общины. Для того, чтобы если в будущем в общине возникнет какая-либо смута, вы уберегли себя от этого. Поэтому вы должны запомнить это. Каждый человек не может посещать центр общины, и поэтому он не может установить личную связь с халифом времени. Но знания священного Корана и религии доступны для каждого, поскольку по милости Всевышнего Аллаха в настоящую эпоху посредством спутникового канала МТА Он одарил нас этим благом. И если мы пожелаем, то посредством МТА мы сможем обрести религиозные знания. На МТА транслируются уроки по хадисам, уроки из книг Хазрата обетованного Мессии мир ему, а также проповеди и другие выступления халифа времени, посредством которых мы сможем обрести воспитание и уберечь себя и свое потомство от различных религиозных смут и увеличить свои религиозные знания. Члены общины должны обратить к этому свое внимание и связать себя с МТА, которым нас одарил Всевышний Аллах. Следующим сподвижником, о котором я расскажу, является Абу Лубаба бин Аль-Мунзир. Относительно его имени есть разногласия. Некоторые называют его Башир, некоторые Руфаа, а Аллама Аз-Замахшари называет его Марван. Он принадлежал к племени Аус и был из 12 вождей этого племени. Он принял участие в баяте Укба, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправился на битву Бадр. Он назначил амиром Медины Абдуллах ибн Мактума. А когда они приехали в поселение Роха, которое находится на расстоянии около 60 километров от Медины, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вероятно подумал, что поскольку пришло сообщение о караване курайшитов, поэтому в Медине должна остаться крепкая власть. Абдулла ибн Мактум был святым человеком, и поэтому вместо него он назначил амиром Абу Лубаба. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, решил, что обязанности имама будет выполнять Абдулла ибн Мактум, а организационные вопросы будет выполнять Абу Лубаба, и по этой причине он вынужден был вернуться в Медину с половины пути. Ибн Исхак написал: Хазрат посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
назначил ему долю из трофеев битвы Бадр, хотя он и не участвовал в этой битве. На пути в Бадр Хазрат, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат Али и Хазрат Абу Лубаба по очереди садились на одну верблюдицу. Хазрат Али и Хазрат Абу Лубаба сказали святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что они пойдут пешком, и пусть один едет на верблюдице. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не согласился и с улыбкой сказал, «У вас обоих не больше сил, чем у меня, чтобы идти пешком. И я, так же, как и вы, нуждаюсь в награде Аллаха». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Зейда бин Хариса в Медину, чтобы он передал благую весть о победе в битве при Бадре. Он приехал в Медину на верблюдице святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда он подъехал к месту молитв, он громко провозгласил: «Курайшиты, Утба ибн Рабия, Шайба ибн Рабия, Абу Джахль и Мунаббах, сыновья Аль-Хаджаджа, Умайя ибн Халаф и Зума бин Аль-Асвад, все они убиты. Сухейл бин Амар и многие другие взяты в плен». Однако люди не поверили словам Зейда бин Хариса и думали, что он вернулся после поражения мусульман. И по этой причине они разгневались на него. Один человек из лицемеров, обращаясь к Усаве бин Зейду, сказал: «Твой вождь и все, кто был с ним, все они были убиты». Еще один человек сказал Хазрату Абу Лубабе: «Теперь мусульмане рассеялись и не смогут объединиться, поскольку Мухаммад и все его знатные сподвижники уже убиты. И мы видим его верблюдицу, которую мы знаем. А Зейд из-за страха от поражения сам не знает, что он говорит». Но Хазрат Абу Лубаба ответил ему, что Всевышний Аллах покажет ложь его слов. Помимо лицемеров, иудеи тоже говорили, что Зейд вернулся после поражения мусульман. Хазрат Усама бин Зейд наедине спросил у своего отца: «О мой отец, разве это правда, что говорят эти люди?» Хазрат Зейд бин Хариса сказал: «О мой сын, клянусь Богом, то, что я говорю, является правдой». Хазрат Усама бин Зейд сказал: «После этого мое сердце укрепилось». Есть одно повествование об искренности и преданности Абу Лубабы святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В 5-м году по хиджре, после того, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся с битвы Урва, когда еще они не сняли с себя оружие и не умылись, он получил откровение от Всевышнего Аллаха: «Не складывайте свое оружие, пока не решится дело о вероломстве племени Бану Курайза». После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повелел сподвижникам отправиться к крепости Бану Курайза и совершить молитву вблизи крепости. Сначала иудеи проявляли жестокость и надменность, однако после того, как мусульмане установили блокаду вокруг их крепости, они стали совещаться между собой, что им дальше делать. И они решили, что надо позвать одного доверчивого мусульманина, с которыми у них были хорошие отношения, и узнать у него о намерении посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы после этого составить какой-то план. И они отправили своего представителя к святому пророку,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с просьбой прислать к ним Абу Лубаба бин Аль-Мунзира Ансари, чтобы посоветоваться с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разрешил ему, и он пошел к ним. Вожди Бану Курайза приняли решение, что как только Абу Лубаба войдет в крепость, то все женщины и дети соберутся вокруг него, чтобы произвести на него впечатление и показать ему свои трудности. И таким образом они обманули Абу Лубаба, и он попался в их обман. Я оказался под их влиянием. Они сказали ему: «О Абу Лубаба, ты видишь наше состояние. Разве нам нужно сдаться, повинуясь решению Мухаммада?» Абу Лубаба сразу ответил: «Да, вам следует сдаться». И он жестом, проведя рукой по шее, показал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, принял решение уничтожить их. Потом он рассказал: после того, как я показал этот жест, я подумал, что поступил вероломно по отношению к Богу и святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и после этого мои ноги задрожали. Я пошел прямо в мечеть Набави, мечеть пророка, и, привязав себя к столбу, решил, что я останусь привязанным до тех пор, пока Всевышний Аллах не примет моего покаяния. Когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, узнал о том, что я показал им этот жест, он сказал оставить меня, пока Всевышний Аллах сам не решит обо мне. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если бы он пришел ко мне, то я попросил бы у Всевышнего Аллаха для него прощения. Но поскольку он не пришел ко мне, то пусть Аллах решит относительно него». Хазрат Абу Лубаба далее сказал: «Я оставался в этом испытании в течение 15 дней. И потом я вспомнил свой сон, который я видел раньше. Во сне я увидел, что мы установили блокаду вокруг крепости Бану Курайза, а я оказался в зловонной пучине и не могу выбраться из нее. И я был близок к смерти по причине страшного зловония, и вдруг я увидел текущую реку, и я тщательно омыл себя, и после этого я ощутил благоухание. Я пошел к Хазрату Абу Бакру для получения толкования этого сна. Хазрат Абу Бакр сказал мне, что со мной случится так, что меня постигнет боль, но затем эта боль удалится. И когда я привязал себя к столбу, я вспомнил толкование своего сна, которое дал Хазрат Абу Бакр, и надеялся, что мое покаяние будет принято. Хазрат Умми Салма рассказала: покаяние Абу Лубабы было принято в моем доме. Я увидел святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, улыбающимся во время сухура. Я сказала: «О посланник Аллаха, почему вы улыбаетесь?» «Пусть Аллах сделает так, чтобы вы всегда улыбались». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил мне: «Потому что покаяние Абу Лубабы принято». Я попросила святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разрешение сообщить об этом Абу Лубабе. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Если ты желаешь, то сообщи». Я, открыв двери своей комнаты, являющейся входом в мечеть пророка, я сказала: «О Абу Лубаб, возрадуйся, ибо Всевышний Аллах по своей милости принял твое покаяние». Хазур поясняет: это было еще до повеления о хиджабе. Далее она рассказала: услышав мои слова, люди сразу же бросились развязывать Абу Лубабу. Но он сказал: «Нет, меня развяжет сам святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». И когда святой пророк пришел на молитву фаджр,
он своими благословенными руками развязал его. Хазрат Абу Лубаба, обращаясь к святому пророку, сказал: «Дом, в котором я жил до совершения своего греха, я жертвую на пути Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Но святой пророк сказал ему: «Нет, соверши пожертвование в размере 1/3 его стоимости». Он совершил пожертвование в размере 1/3 его стоимости и больше не жил в этом доме, который он получил по наследству. Хазрат Обетованный Реформатор, второй халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, подробно разъясняя это событие, в одном месте написал: «Мусульмане вновь могли дышать свободно, но им все еще было необходимо выяснить отношения с племенем Бану Курайза. Племя вероломно нарушило договор с мусульманами, что не могло пройти бесследно. Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, собрал свои измученные отряды и сказал им, что время мира еще не настало. До заката они должны атаковать Бану Курайза в укреплениях последних. Затем он послал Али к Бану Курайза, чтобы спросить у них, почему они нарушили свою торжественную данную клятву. Бану Курайза не выразила никакого сожаления и не пожелала извиняться за измену. Вместо этого они оскорбили Али и других мусульман и начали гнусно глумиться над пророком и женщинами из его семьи. Они сказали, что не знают, кто такой Мухаммад, и не помнят никакого договора с ним. Когда Али возвратился к пророку с донесением, он увидел, что пророк и сподвижники уже направляются к укреплениям изменников. Иудеи племени Бану Курайза оскорбляли пророка, его жен и дочерей. Опасаясь задеть чувства пророка, Али предложил ему не участвовать в предприятии, говоря, что мусульмане сами разберутся с иудеями племени Бану Курайза. Пророк понял Али и сказал: «Ты не хочешь, чтобы я слушал их оскорбления?» «Именно так», — ответил Али. «Отчего же?» — сказал пророк. «Моисей был от их плоти и крови. Тем не менее, они заставили его страдать гораздо больше, чем заставляют страдать меня». И пророк продолжил свой путь. Евреи выставили свои отряды и начали сражаться. Их женщины стали помогать им. Некоторые мусульмане оказались под самой стеной укреплений. Видя это, иудейская женщина скатила на них камень, под которым погиб сподвижник по имени Халат. Схватка продолжалась несколько недель. По истечении их евреи осознали, что не смогут больше сражаться. Их вожди послали весть пророку с просьбой прислать им Абу Лубабу, вождя из племени Аус, дружественного евреям. Они хотели попросить у него совет о возможности примирений. Пророк послал Абу Лубабу к евреям, которые спросили у него, должны ли они сложить оружие и подчиниться пророку. Абу Лубаба ответил, что они обязаны поступить так. Но в то же время он провел пальцем поперек горла, что символизировало смерть, тогда как пророк не давал ему никаких указаний на этот счет. Но Абу Лубаба, полагая, что поведение евреев не заслуживает ничего, кроме смерти, сделал этот жест непроизвольно, тем самым решив судьбу евреев. Они отказались принять предложение Абу Лубабы и подчиниться пророку. Если бы они согласились на это, то самым большим наказанием для них стало бы изгнание из Медины. Но, к своему несчастью, они предпочли иное. Вместо подчинения пророку, они сказали, что согласны подчиниться Сааду бин Муазу, вождю союзного им еврейского племени Аус. И они соглашались на любое наказание, которое он им назначит. Среди евреев при этом начались споры. Некоторые говорили, что их племя действительно нарушило соглашение с мусульманами, но поведение мусульман указывало на то, что они честны и правдивы, и религия их также истина. Те, кто так думали, перешли в ислам. Амр бин Саади, один из еврейских вождей, порицая своих людей, сказал: «Вы совершили поступок противный вероучению и нарушили данное слово. Теперь у вас лишь два выхода: либо принять ислам, либо платить джизья,
налог с иноверцев за обеспечение безопасности и неисполнение военной повинности. Они ответили: мы отказываемся принять ислам или платить джизья, ибо смерть предпочтительнее для нас, чем уплата этого налога. Амр сказал, что в таком случае он вынужден проститься, и с этими словами покинул их крепость. Он попался на глаза Мухаммаду бин Маслама, который спросил его, кто он такой. Когда Амр ответил на вопрос, Мухаммад бин Маслама отпустил его с миром и произнес громко такую молитву: «О Господь, дай мне постоянную силу прощать ошибки достойных». Смысл произнесенного заключался в том, что этот еврей выказал раскаяние и сожаление по поводу поведения своего народа. Нравственным долгом мусульманина являлось таким образом простить человека, подобного ему. Отпустив еврея с миром, Мухаммад бин Маслама совершил добрый поступок, поэтому он просил Бога дать ему силы совершать такие добрые поступки вновь и вновь. Когда пророку стало известно о случившемся, он не стал порицать бин Масламу за то, что тот отпустил с миром еврейского вождя, он скорее одобрил это. Противники обвиняют святого пророка в жестокости по отношению к племени Бану Курайза, но они сами были виноваты в своей гибели, поскольку они не согласились принять решение святого пророка, а решили, чтобы вождь из другого иудейского племени принял решение относительно них. И он принял решение согласно их книге Торы. Одним словом, не должно быть обвинения в жестокости ни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ни его сподвижников. Аллама ибн Саад передал, что Хазрат Абу Лубаба удостоился чести стать амиром во время походов в Кейнка и Ас-Сувай. Хазрат Абу Лубаба был вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время вхождения в Мекку. Он держал в руках знамя племени Амар бин Ауф. Хазрат Абу Лубаба также принимал участие и в других походах с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Относительно его смерти тоже есть разные версии. Есть мнение, что он умер после мученической смерти Хазрата Усмана в период халифата Хазрата Али, да будет доволен им Аллах. А другие говорят, что он умер на 50-м году по хиджре. Саид бин Мусаиб передал, что Абу Лубаба бин Аль-Мунзир сказал: однажды святой пророк в пятницу возносил мольбу о дожде. «О Аллах, не спошли на нас дождь! О Аллах, не спошли на нас дождь! О Аллах, не спошли на нас дождь!» Абу Лубаба бин Аль-Мунзир сказал: «О посланник Аллаха, не только мы, но и урожай в поле тоже нуждается в дожде». В это время на небе не было никаких признаков дождя. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О Аллах, не спошли столько дождя, чтобы поле Абу Лубаба насытилось влагой». И сразу же начал лить дождь. А после пятничной молитвы люди подошли к Абу Лубабе и сказали: «Святой пророк сказал, что дождь будет продолжаться до тех пор, пока твое поле не насытится, и ты станешь отводить воду со своей земли, поэтому сделай это». И когда он сделал это, дождь прекратился. Хазрат Абу Лубаба, закутав своего внука Абдур-Рахмана бин Зейда в пальмовые листья, принес его к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк спросил: «О Абу Лубаба, что у тебя в руках?» Он ответил: «О посланник Аллаха, это мой внук, и я никогда раньше не видел такого маленького младенца». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, взял его на руки, погладил его по голове и вознес над ним мольбу. Благодаря этой мольбе Абдур-Рахман бин Зейд выделялся среди людей своим высоким ростом. И Хазрат Умар выдал за него свою дочь Фатьму, которую родила Умми Кальсум. Умми Кальсум была дочерью Хазрата Али,
и Хазрат Фатимы, да будет доволен ими Аллах. Хазрат Анас бин Малик, да будет доволен им Аллах, передал: два сподвижника святого пророка жили дальше всех от святого пророка. Это были Абу Лубаба бин Аль-Мунзир, который жил в Куба, и второй Абу Аббас бин Джабр. Он жил в племени Бану Хариса. И они оба всегда приходили на молитву Аср к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это были некоторые события из жизни сподвижников. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степени в раю. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву по двум покойным. По одному в присутствии его тела, и по второй покойной джаназа гаиб в отсутствие тела покойной. Имя первого из них Кази Шубан Ахмад хан. Он жил в квартале Сваба-Гарден в Лахоре. Ему было 47 лет. 25 июня 2018 года неизвестные люди из числа противников вошли в его дом, открыли огонь и убили его. Инна лиляхи, ва инна иляйхи роджун. Согласно имеющимся сведениям, два человека в масках вошли в его дом. Мученик и его жена были в одной комнате, а их дочери в другой комнате. Когда его жена вышла в туалетную комнату, она увидела двух людей в масках. Один из них приставил пистолет к ее голове и привел ее в комнату, где находились их дочери, а другой человек вошел в комнату, в которой находился Кази Сахиб, и он выпустил 3 пули ему в живот, и он там же принял мученическую смерть. Мученик принял Ахмадият посредством своего друга Мухаммада Игбала в 2001 году. Раньше он жил в Кашмире в городе Музаффарабад, а в 2001 году они переехали в квартал Сваба-Гарден в Лахор. Некоторое время они также жили в квартале Тоуншип в Лахоре. Господин Кази Шубан Ахмад хан был директором частной школы для детей-инвалидов, размещавшейся в его доме. А на 2-м этаже он жил со своей семьей. На 1-м этаже велось строительство, и преступники, воспользовавшись этим, вошли в дом еще днем и укрылись за стройматериалами. И при появлении возможности они напали на господина Кази. Мученик обладал многими достоинствами. После принесения обета верности он показал себя как искренний и добродетельный человек, и он поддерживал прочную связь с халифом времени, основанной на любви. Он установил на крыше дома тарелку для приема спутникового телевидения, чтобы еще больше укрепить свою связь и своей семьи с Ахмадийским халифатом. Он принимал активное участие в финансовых пожертвованиях. Господин Кази получил возможность служить общине в команде главы местной общины в качестве ответственного за аудио и видеозаписи общины. И он также бесплатно ремонтировал спутниковое оборудование других людей. Он женился на своей кузине. Из их 2 семей Ахмадият приняли только он, его жена и их дети. Остальные члены его семьи и родственники оказывали им сильное противодействие. Несколько месяцев назад к нему приходил его Шурин, брат жены, и он сказал: «Я слышал, что вы стали Мирзаи», и, увидев на крыше их дома спутниковую тарелку, он хотел сломать ее. Господин Кази остановил его, и они поругались. Его Шурин, обращаясь к своей сестре, сказал ей: «Твой никах уже недействителен, поскольку твой муж стал Мирзаи. Пойдем отсюда со мной». На это жена Кази Сахиба сказала: «О мой брат, я тоже являюсь мусульманкой Ахмади, и своего мужа я тоже считаю мусульманином. Я никуда не пойду с тобой». Жена мученика написала: «Мой муж очень беспокоился, потому что получал много угроз от противников, и в последние дни он много молчал и редко выходил из дома. И он советовал мне, что если с ним что-то произойдет, то прежде всего сообщи об этом местному главы общины нашего квартала». И после его мученической смерти она так и сделала и сообщила об этом главе общины квартала. И она написала также: «И хотя на его похоронах были его родственники не Ахмади,
Я сказала, что его похоронят мусульмане Ахмади, и они прочитают его джаназу за упокойную молитву. Некоторые его родственники пришли в мечеть Байтун-Нур, но не присоединились к молитве джаназа. Жена и его дочери сопровождали его тело до кладбища. Мученик оставил свою жену Шахназ Шубан и дочерей Керан, 19 лет, Сидру Шубан, 18 лет, и 11-летнюю Млаеку. Все 3 дочери страдают полиомиелитом. Пусть Всевышний Аллах сам станет их покровителем и убережет их от всех беспокойств. И пусть Он возвысит степени Кази Сахиба в раю. Вторая джаназа будет прочитана по госпоже Амталь Хаи Бегам. Она скончалась 23 июня в возрасте более 100 лет. Инна лиляхи, ва инна иляйхи роджиун. Ее отец, Сейд Мухаммад Гаус, обладал 2 отличительными достоинствами. Первое – это то, что хотя он и не был сподвижником обетованного Мессии, мир ему, но несмотря на это, Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, разрешил похоронить его в ряду сподвижников на кладбище Бахишти-Макбара в Кадияне. Второе – это то, что в книге Асхаби Ахмад, книге о сподвижниках обетованного Мессии, мир ему, записано, что за 42 года Сейд Мухаммад Гаус является первым счастливым человеком, заупокойная молитва которого читается там же, где было возложено благословенное тело Хазрата обетованного Мессии, мир ему. На его похоронах Хазрат шейх Якуб Али Ирфани, встав на стул, громко провозгласил об этом. На церемонии никаха бракосочетания покойной Амталь Хаи Бегам, хотя и присутствовал ее отец, но по его желанию Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, стал ее вали, попечителем. И он провел ее никах. Во время церемонии бракосочетания он объявил, что это бракосочетание между младшей дочерью господина Сейд Мухаммад Гаус, ее имя Амталь Хаи Бегам, и Мухаммад Юнусом, который является племянником доктора Мухаммад Абдуллы. В этой родственной связи господин Сейд отдавал предпочтение религии. Я ему предложил создать родственную связь в Хайдарабаде, поскольку традиции Хайдарабада и Пенджаба различаются. Однако он выразил свое желание сделать это в Кадияне, чтобы у него был повод вновь и вновь посещать Кадиян. Господин Мухаммад Юнус живет в округе Карнал, недалеко от Дели, и она находится гораздо ближе к Кадияну, чем Хайдарабад. Семья господина Сейд Гауса очень искренняя. Женщины из его семьи поддерживают очень хорошие отношения с женщинами нашей семьи, а их мужчины поддерживают очень хорошие отношения с нашими мужчинами и также со мной, словно мы составляем одну семью. Мы общаемся с ними безо всяких церемоний и очень дружно, и мы ощущаем их печаль и радость, как свою печаль и радость. Это бракосочетание заключается между младшей дочерью господина Сейд Мухаммад Гаус, ее имя Амталь Хаи Бегам, и Мухаммад Юнусом в округе Карнал, деревни Ладва. Махр, брачный подарок этого никаха, составляет 1000 рупий. И господин Сейд Мухаммад Юнус назначил меня вали опекуном своей дочери. Госпожа Амталь Хаи Бегам регулярно совершала все намазы и держала посты, возносила мольбы, повиновалась халифату и была очень искренней, и, несмотря на свой преклонный возраст, приходила встречаться со мной, и при встрече проявляла преданность и искренность, и она была благородной и добродетельной женщиной. Она была мусия. Она оставила 2 дочерей, 2 сыновей и много внуков и внучек. Она была матерью Мухаммада Идриса из Хайдарабада, живущего в Германии. И один ее внук, Мусавер, работает здесь, в Великобритании, в молодежной организации общины Худам Ахмадия. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степени в раю. И пусть Всевышний Аллах одарит ее потомство поддерживать искреннюю и прочную связь с Ахмадийским халифатом.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر